Природа за миллионы лет Дайте он, пожалуйста <связывайте> <связывайте> Будем считать у нас приветственный кофе-брейк mm. Мы не думали, что он будет в такой обстановке Но я вам скажу Это историческая, может быть Такая наша встреча, которая пошла Не так, как мы планировали да, Но я констатирую то, что люди, которые собрались здесь, это люди уникальны. Кто-то, может быть, поддался бы панике или какие-то были настроения упадистские. Здесь меня подкупает то, что люди не теряют присутствие духа раз. Второе. Они даже умудряются улыбаться, юморить в этой ситуации, хотя это сложно. И мы думали, что у нас наши партнеры задумали, запланировали вручение призов. Это должно было быть в конце конференции. Конференция в связи с военным положением отменена. Но призы наши партнеры начинают вручать. И вот компания Ленард, У нас есть один приз, который мы традиционно вручаем человеку, участнику конференции, который преодолел самый длинный путь, чтобы побывать нам. И уже в этот раз у нас... Этот три уже второй раз будет получать наш участник из Киргизстана. Представьте Роман. Роман. Крестьянское хозяйство Кирды И вот компания Ленар, немецкая компания отмечает твое мужество. Твое желание к знаниям и хочет вручить свой приз. Нет. Что за приз? Да. Э, добрый день. Да. Приветствую всех ноутилеров. Иногда у ноутилеров бывает такой момент, что мы э, из-за необработки почвы, иногда э, очень хорошо себя мыши чувствуют на поле, потому что мы не рушим их дома не прогоняем их и так дальше. Поэтому для борьбы с мышами есть такой немецкий девайс. Это для адресной раскладки мышиной протравленного зерна или других материалов прямо в мышиной норе, не нагибаясь. То есть одним нажатием спусковой крючок высыпает порцию зерна прямо в нору. Загорнул ногой и пошел дальше. То есть, не нагибаясь. Вот такой девайс используют баварские. А где зерно находится? Вот здесь, вот нет, в середине. А когда он сюда поступает? Вот а, колпачок движения. открывается, запускается День. зерно. А вот это что у вас тут на А э, второй вариант такой же трубки. Есть с рюкзаком на спине. Там 5 литров можно емкость заполнить вот этим препаратом и адресно раскладывать в норы для мышей. То есть, не, не нагибаясь. Так работают э, баварские фермеры. Может и вам пригодится. Спасибо большое. Компания Ну, мыши это в целом больная тема, я так вам скажу, что с ней надо бороться еще до посева, что-то как очень актуально. У нас то, что, смотрите, короче, тут всем есть, подходите, берете кепку, футболку, кому там останется содрогнуться, это тоже очень актуально. Значит, с него даже можно пить вино. <связанное> Но побольше же... осадка. <связанное> Осадки такая тема. Плохо, когда очень много и плохо, когда очень мало. Да? Главное, чтобы было в меру. Да? Для этого мерный стакан. Вот. Вот. Затем мы говорили, вы презентовал, что Леонид Васильевич э, Фадеев написал брошюру, почему наутив. Поэтому и мы думали, что он будет на выставочной зоне это вручать. Поэтому сейчас мы импровизированный копи-брейк такой сделали. И он сейчас, кто еще не получил, он сейчас своим автографом всем вручит. Для того, чтобы у вас инкубационный период, кто еще э, не знает, как идти, каким путем, э, имел свою какую-то опору. Поэтому большое спасибо всем компаниям, которые несмотря ни на что приехали. Мы, конечно, все верили в лучшее. Мы не хотели верить в развитие событий, когда они развиваются. Но я верю, что мы еще встретимся в более благоприятных условиях и большой респект вам всем. Вы все очень крутые, каждый из вас. Я думаю, что нас ждут еще впереди новые интересные встречи, новые конференции. До новых встреч, на Султане. Это Это ну и в свою очередь спасибо вам за организацию да. такого предприятия. Что. Вы приехали из Латвии, да? И представляете, при том, что я представляю, какие вам барьеры пришлось преодолеть. Не только расстояние. Мы уже, видите, про ковид забыли даже. Это слово на второй план. Затем границы. А, а вот эти границы в голове, когда все говорят, куда вы едете. Да? Вот большой респект. Это то, что вот все отношения между людьми и в бизнесе, и везде, они проявляются, когда вот проблемы, не тогда, когда все хорошо, тихо, вода. Но я думаю, те люди, которые выбрали этот путь, они не случайно здесь. Они а там, где кипит жизнь. И мы все здесь созидатели, не разрушители, как кто-то хочет разрушить то, что у нас создано на планете. Мы, наоборот, хотим улучшить нашу почву, мы хотим улучшить нашу планету. И я думаю, мы этого добились. Никто нам не помешает.